Всем здорово, сейчас вам расскажу, как приготовить мясо на костре, если вы не хотите разводить костер. Жечь костры опасно, поэтому костер будет жечься в казане, который не нужен. Безопасный костер. Так уж получилось, что давненько этот казан пришел в негодность, потому что я неправильно за ним ухаживала, и он ждал лета. Я все хотела попробовать пожарить в нем что-нибудь. В этот раз даже углей у нас не было, мы решили развести огонь палками, как древние люди. Ну, точнее, ни в одном из ближайших магазинов не оказалось угля. Видимо, на майских все скупили. Смотри, Виктор, победа. Готовили хот-доги, потому что это просто и быстро. Это я довольна и дегустирую свое творение. Всем спасибо за просмотр, всех чмок в пупок, пока-пока.